Мы начнем, да? А можно вот Да, я не сделать интеграцию протокольную? А я буду отлучаться и сделать. Да? Да. Хорошо. Ну это хорошо. Да зачем? Да мы... Он проверил звук на... Да? Звук выключен? Конечно. Ничего себе, какая огромная. Ты скажи хоть, когда ты нас запустишь. И все, да? Мы запускаемся, да? А звук тоже, да? Нет? И звук тоже, да? Камеру и звук. Давайте посмотрим. Полсекунды на технический момент. Микрофон выключен? Все, выключили? Ну, не слышно, я думаю. Слышно? Ну, через микрофон. Все, можно начинать. Люди к нам подключаются уже. Добрый вечер, дорогие гости нашего онлайн-мероприятия. Меня зовут Валентина. Я представляю Национальную библиотеку Республики Коми. Трансляция сегодня у нас будет сразу с несколькими участниками. Спикер из города Волгограда Ольга Сергеевна Андреева. Правда, она сейчас находится у нас в Новосибирске, совсем скоро она к нам подключится. И рядом со мной представитель отделения Банка России Старцев Виктор Владимирович. Он город Сыктывкар нас представляет. Вот такой у нас территориальный охват сегодня. По ту сторону экрана, я надеюсь, что собрались люди не только из Республики Коми и города Сыктывкара, но и из других городов нашей прекрасной России. Итак, я предлагаю начать. Подключаются к нам вот с каждой минутой. Сегодняшнее родительское собрание мы проводим в рамках 5-го республиканского финансового форума при поддержке Федерального методического центра по финансовой грамотности населения финансового университета при правительстве Российской Федерации. Первое слово я предоставляю Старцеву Виктору Владимировичу. Он у нас открывает сегодняшнее собрание своим выступлением. Пожалуйста. Добрый день. Сейчас разрешите запущу презентацию. Сегодня я представлю небольшой доклад по финансовой грамотности и ее интеграции в образовательную систему образования в нашей стране. Все. Сейчас технические небольшие моменты. Я думаю, многие знают, что с 1 сентября в соответствии с обновленными федеральными государственными образовательными стандартами с 1 сентября преподавание финансовой грамотности введено в обязательном порядке для обучающихся 1-9 классов школ. И инициатором этого нововведения является Центральный банк Российской Федерации, который уже много лет проводит системную работу по внедрению финансовой грамотности на всех уровнях образования и выделяет учащихся в отдельную приоритетную целевую категорию. В обновленных стандартах финансовая грамотность не заявлена как отдельный предмет, и она будет интегрирована в предметы общеобразовательные.
В начальной школе это будет математика и окружающий мир. На этих уроках дети получат базовые элементы финансовой грамотности. Они на практике научатся анализировать доходы, расходы, познакомиться с понятиями семейный бюджет, научатся составлять, скажем так, схематично финансовый план семьи, личный финансовый план. И, что немаловажно, обретут знания по безопасному поведению в интернете и знания о том, что необходимо сохранять свои личные данные и финансовые данные. Учащиеся 5-9 классов будут осваивать основы финансовой грамотности на предметах математика и информатика, обществознание и география. Ученики средней школы уже перейдут к более сложным элементам финансовой грамотности. Они узнают, скажем так, какие риски имеются в предпринимательской деятельности, познакомиться с недобросовестными практиками финансовых организаций, различными видами финансового мошенничества. Часть математических знаний будет посвящена занятиям по расчету инфляции, по расчету цен на товары и услуги, налоги, страхование. На уроках географии будет сделан немножко акцент на экономическую географию, на качество жизни человека и семьи, и финансовое благополучие. Если говорить об обществознании, то уже будут рассматриваться такие понятия, как налоги, потребление домашнего хозяйства, финансовое планирование. И, кроме всего, школьники познакомятся с порядком составления документов семьи, таких как заявление, обращение, декларации, доверенности и в том числе заполнение данных документов в электронном виде. Основная задача обучения по основам финансовой грамотности – это подготовить учеников к жизни в современном мире, помочь им освоить необходимые навыки для решения, скажем так, повседневных вопросов. Акцент в новых стандартах сделан на практическое применение знаний и, скажем так, выстраивание некого поведения в определенных ситуациях, как стандартных, так и нестандартных. Отдельной строкой хотелось бы выделить освоение навыков выявления мошеннических схем. Банк России накапливает базу данных мошеннических схем, скажем так, и фокусирует внимание всегда, скажем так, слушателей на собранных материалах. Он предоставляет свободный доступ к этим схемам на портале «Финансовая культура» в разделе «Грабли». На следующих слайдах будут ссылки, вы увидите там раздел «Грабли», я еще уточню. Можно пройти и ознакомиться с имеющимися на текущий момент схемами финансового мошенничества. Конечно, что касается мошенничества, наверное, уже через экран мне многие смогут оппонировать, что невозможно обучить детей, значит, схемам финансового мошенничества, потому что они меняются каждую минуту, буквально выдумываются новыми. Но мы говорим о том, что мы будем прививать навыки выявления мошеннических схем. Конечно, в последнее время появляются все более изощренные примеры. Мы даже можем, наверное, на своем личном опыте, я думаю, каждый сталкивался с телефонным мошенничеством, с предоставлением информации о том, что какие-то льготы положены, субсидии. То есть мы будем учить, скажем так, учеников тому, что надо осознанно подходить к этим приложениям. Вот вокруг нас бывают схемы. Вот одна из последних на памяти о том, что фейковый портал госуслуг предлагает какие-то выплаты. При этом ничего не нужно делать, только ввести наименование своей банковской карты и их получить. Или там
для учеников очень актуально. Это данные, скажем, в интернете по сохранности там, сведений личных, банковских карт. Это может быть при просмотре страниц элементарных, скажем так, платформ по, ну, маркетплейсов по продажам, там, Озон, Wildberries и так далее. И вот именно поэтому мы уже должны в школе дать эти знания о том, чтобы направить учеников на рациональное поведение и понимать, что такое базовые принципы мошенничества. Банк России, ну, скажем так, основой вообще всего процесса по финансовому просвещению, это, конечно, являются учебно-методические материалы, без которых не может обойтись ни один учитель, ни один преподаватель. И Банк России работает над этими материалами, предоставляя педагогам актуальную и выверенную информацию. Для преподавания мы знаем, что очень важно иметь готовые учебно-методические комплекты. И уже разработан учебно-методический комплекс для начальной школы. Ведется работа по актуализации учебника для обучающихся по программам среднего профессионального образования. Редактируются учебно-методические комплексы для 8-9 классов от авторов Валерия Чумаченко и Алексея Горяева. Это одно из первых изданий, которое рекомендовано, одобрено Банком России и входит в федеральный перечень учебников, рекомендованных Минпросвещения России. Ну и хотелось бы отметить, что все материалы, которые готовит Банк России, можно получить преподавателям на портале Финкульт.Инфо в разделе «Преподавательская». Там, например, уже можно найти сейчас учебно-методический комплекс введения в финансовую грамотность для учащихся начальной школы и методические материалы, сборник задач. Но помимо обучения в школе, скажем так, планового обучения в школе, пожалуй, на сегодняшний день наиболее массовым и востребованным является онлайн-уроки по финансовой грамотности. Я думаю, уже многие слышали о них, многие дети принимают участие в них, скажем так. Этот проект Банка России помогает школьникам из любого уголка страны получить финансовые знания в простой форме, не просто просмотрев какую-то записанную часть лекции, а иметь прямой диалог с преподавателем, с профессионалом из различных отраслей, задать интересующие вопросы. Я приведу статистику. В 2021 году в этих уроках было принято почти 5 миллионов просмотров, а весенняя сессия 2022 года набрала более 2 миллионов просмотров. Кстати, хочу уточнить для вас, для слушателей, для родителей, что сейчас проходит у нас осенняя сессия онлайн-уроков до 16 декабря этого года, и вы можете присоединиться к ней, выбрав любое удобное время. Это достаточно просто сделать, надо пройти по ссылке Дни ФГ. Даже если вы после нашего, скажем так, общения забудете ссылку, наберите просто в Яндексе онлайн-уроки Банка России, выйдет ссылка Дни ФГ, там есть календарь, вы можете выбрать дату урока удобную, время урока, тему урока. Это не обязательно делать в составе организованных групп в школе, это можно сделать лично, дома, с семьей, скажем так, в компании. Вот, поэтому я предлагаю, ну и рекомендую вам обязательно эти уроки прослушать, очень полезно. После каждого урока вы можете оставить отзыв, если, скажем так, тематика вас заинтересовала или вы хотите привнести что-то новое. Эти отзывы обязательно рассматриваются Банком России и происходит коррекция программ под, скажем так, требования аудитории. Банк России заинтересован в доведении до граждан
максимально полной и достоверной информации. И для этого в Банке России содержится специализированный портал. Это портал «Финансовая культура» Финкульт.инфо, где можно найти и статьи о финансах, где можно найти различные кейсы, калькуляторы для расчета кредитов, для расчета процентов по кредитам, по депозитам. Отдельно, вот как я уже говорил ранее, рекомендую раздел «Грабли», вот как раз ссылка представлена. Там приведен каталог мошеннических схем, и даже каждый из вас в этом разделе может, скажем так, просветить пользователей о своей схеме. То есть пройдя небольшую модерацию, конечно, и ваш, может быть, кейс какой-то реальный, который произошел с вами, будет размещен там, и пользователи узнают и о вашем случае. Активно развивается у нас также телеграм-канал Банка России, на который можно также подписаться, и мобильное приложение ЦБ онлайн, которое можно также скачать в соответствующих магазинах приложений для телефонов, мобильных устройств. И этот же канал ЦБ онлайн является каналом для принятия обращений граждан. Ну, мы идем в ногу со временем, поэтому мы представлены и в сети ВКонтакте. Там для педагогов, для, скажем так, учителей размещены готовые кейсы, которые можно использовать во время уроков и лекций на школьных площадках, в летних лагерях. То есть это достаточно практические материалы, которые можно в готовом виде уже, скажем так, использовать на уроках. И вот совсем недавно совсем недавно Банк России и Яндекс дополнили навыки Алисы. У кого есть умная колонка Алиса или где-то встроена Алиса там, в мобильных устройствах, в телевизоре, в навигаторе, вы можете тоже, скажем так, использовать этот ресурс, и можно обсуждать финансы с Алисой, играть с Алисой, и также можно спросить про другие вещи финансовой грамотности, систему быстрых платежей, кредиты, полисы ОСАГО. То есть там ряд вопросов, на которые можно получить ответы в достаточно простой форме. Ну и в завершение хочу сказать, что финансовая грамотность – это не только знания, которые мы даем нашим ученикам, это не только те знания, которые вы даете в семье, это, конечно, установки, которые закладываются, скажем так, по итогам изучения всех знаний, в том числе в семье. Ну и практические навыки, которые в основном формируются с личным опытом. Я точно знаю, что после изучения, скажем так, и прохождения материалов в лекционной форме, основное закрепление происходит при практических задачах, при каких-то разборе практических кейсов. То есть мы просим также помогать вашим детям после, может быть, каких-то интересных вопросов свои личные знания обмениваться. И уверен, что мы все вместе будем воспитывать поколение, которое уже будет лучше нас разбираться в финансах, и ему будет проще в этом мире сложных финансовых услуг, в этом мире, скажем так, непростых отношений между, скажем, клиентом и финансовым учреждением. И все будет хорошо. Спасибо большое. Я жду вопросы, готов ответить на них. Спасибо большое. Спасибо большое, Виктор Владимирович. Вопросы, которые у нас возникают у тех, кто к нам присоединился онлайн и с нами слушают собрание, можно задать в чате. Пишите ваши вопросы, мы с удовольствием на них ответим. Спасибо. Видимо, все было понятно настолько, что вопросов
Ну, в любом случае, если у вас возникнут вопросы, вы можете в этом чате написать. Я постараюсь ответить. В принципе, все участники видны. Ну, в любом случае, ссылка на собрание приходила нашим гостям на электронную почту. Если какие-то вопросы возникнут к Виктору Владимировичу, может быть, после собрания, вы смело можете на адрес электронной почты моей, Валентины Верестовская, с которой вам пришло письмо, обратиться. И я, соответственно, передам вопрос и также передам вам потом ответ. Мы тогда отпускаем Виктора Владимировича. Спасибо большое. Человек занятой, много работы, несмотря на то, что вечер. И передаем слово. Сейчас будем подключаться к нашему второму спикеру, независимому финансовому консультанту, эксперту АРФГ, автору книги по финансовому воспитанию «Мама, папа, дай денег» Ольга Сергеевна Андреева. Давайте мы сейчас попробуем к вам подключиться и вас запустить. Ольга Сергеевна, вы включите микрофон, пожалуйста, чтобы мы вас слышали. Здравствуйте, коллеги, меня слышно, видно? Все, вас прекрасно видно. Вы, как всегда, чудесно выглядите и наверняка в прекрасном настроении. Мы рады вас приветствовать. Да, Можем начинать. я сейчас включу презентацию, и я прошу прощения, немножко шумно. Я нахожусь в гостинице в Новосибирске. Приехала сюда как раз представлять не только книгу, но и программу по повышению финансовой грамотности, но готова с вами поделиться. Небольшое эхо, потому что я нахожусь в специальном коворкинге для бизнес-процессов. И надеюсь, что звук будет хорошим. Я подключаю презентацию. Подскажите, пожалуйста. Так, сейчас, секундочку. Сейчас, секунду. Я ее включу. Ой. Так, сейчас, секунду, еще раз. Вот. Видно, коллеги, все видно? Презентацию видно? Видно презентацию, видно, и вас очень хорошо слышно. Ага, итак, я независимый финансовый консультант, эксперт Ассоциации развития финансовой грамотности. У меня есть сайт «Мой финансовый советник», где мы в ежедневном режиме с коллегами выкладываем информацию по финансовой безопасности и методикам финансового воспитания. Сегодня как раз хотели уделить этому внимание, вопросам, как постепенно, поэтапно воспитывать детей. И сегодня мы, уже не 60 минут, а короче, я постараюсь быть лаконичной, все-таки поговорим о том, как повлиять на финансовую грамотность своих детей, какие инструменты мы можем использовать, фильмы, мультфильмы, анимированные презентации, книги, игры, что и как рассказывать детям при обращении с деньгами, вот, учитывая их возраст, да, как маленьким доносить информацию, как с постаршим поговорить, и какие материалы есть. Но вот фотография очень четко иллюстрирует, что это самые маленькие участники нашего первого семейного фестиваля финансовой грамотности, который проходил в Волгограде. И я думаю, что это уже как раз образец того, как мы постепенно растим финансово грамотное поколение потихонечку. Но если мы говорим про финансовую грамотность, здесь есть два понятия – грамотность и осознанность. Проблема в том, что мы должны не только получать знания, но осознанно их использовать. Вот вспомните, пожалуйста, как мы учили, вот если у вас есть дети там среднего возраста, да, но старше 5 лет, как мы учили их одевать колготочки. Это начиналось, я думаю, года уже в 1,5, но случилось-то не сразу, да, то есть, потихонечку учили, там, задом наперед одевали, кое-как одевали, неправильно одевали, вредничали, да, но в конце концов к 5 годам, к 6 уже, собственно говоря, это совершенно просто элементарно, это не нужно объяснять.
Ну и также с деньгами, да, то есть вот мы учим постепенно, чтобы к 18 годам появилась у ребенка финансовая осознанность, то есть он мог принимать события, принимать решения, обоснованные в отношении своих финансов. Посмотрите, пожалуйста, на вот эту таблицу. Чего мы добиваемся, какой по определению федеральной национальной стратегии, какой должен быть финансово грамотный человек. Смотрите, как много он всего должен уметь, 10 позиций. Он следит за состоянием личных финансов, ведет учет, правильно пользуется финансовыми услугами, распознает финансовое мошенничество, выполняет свои обязанности налогоплательщика и так далее. И если мы с вами поэтапно, вдумчиво, постепенно не занимаемся финансовым воспитанием, то получается, что мы ждем, что в ночь, да, на его 18-летие прилетит фея, взмахнет волшебной палочкой, случится чудо, и утром у нас встанет вот такой вот человек, умеющий сберегать, планировать, находить важную информацию, беречь деньги, иметь их, да, зарабатывать. Но те родители, у которых уже есть взрослые дети, скажут мне, и я тоже как родитель уже 2 взрослых детей, да, подтвержу, что нет, не прилетает фея. Увы, мы ее ждем, а она не прилетает. И это как раз задача родителей. Да, школа подключается, об этом предыдущий спикер совершенно замечательно сказал. Много усилий прикладывается для того, чтобы в школе дать детям определенные знания и сформировать умения. Но навык обращения с денежными средствами ребенок возьмет из семьи. То есть то, что он видит, как вы действуете, какие вы принимаете финансовые решения и насколько качественно вы с этим работаете. И начинаем мы финансовую грамотность не со школы, а с дошкольного периода, когда ребенок впервые протянул ладошку и сказал: мам, пап, дайте денег. Ну вот он видит, что вы в магазине в новой роли выступаете, вы покупатель, и ему тоже хочется в этой роли выступить, он тоже хочет быть покупателем. И он просит денег, хотя он еще не может посчитать и соотнести количество, ну вот у него в ладошке условно 30 рублей, а там упаковка печенья вкусного, которое ему очень нравится, стоит 37. И он пока не понимает, что ему не хватит. И вы ему на первых порах подсказываете, объясняете, на что хватит денег, на что нет. Но уже примерно с этого возраста мы начинаем планомерно давать карманные деньги, не в ежедневном режиме, конечно, раз в неделю, раз в 4 дня, небольшие суммы, для того, чтобы он лишь пробовал в магазине какие-то покупки. Объясняем, что такое деньги, да, зачем они нужны, как люди ими обмениваются. Вот ты отдаешь денежки, а тебе дают в магазине какие-то предметы. Назначение, как они появляются, вот источник появления. Задумайтесь, кто из вас рассказывал своим детям, кем вы работаете. Когда мы начинали опробирование программы в дошкольных образовательных организациях, мы столкнулись с тем, что дети всегда довольно нечетко представляют себе деятельность родителей. Например, одна девочка говорила, девочка 5 лет говорила, что мама перекладывает бумажки из одной стопки в другую и приходит домой очень устатая. А другой мальчик говорил: папа водит машину, очень сильно громко ругается, и он не любит свою работу. Да? То есть вот он оценивал ту агрессию, которую папа выплескивал во время вождения автомобиля, как нежелание работать и нелюбовь к профессии. Но при этом нам важно рассказать, что вот то, что мы делаем, как мы приносим пользу обществу, пользу другим людям, планете, природе, и как эта польза оценивается другими людьми, государством, обществом через заработную плату, через вознаграждение, и как из этого складывается семейный бюджет, и уже кусочек, да, доходов мы выделяем тебе для того, чтобы ты учился, учился обращаться с деньгами, мог покупать. То есть мы потихонечку с ребенком тренируем навыки простого счета денег. Да, по федеральным ВГОСам дошкольного образования ребенок до поступления в школу не обязан уметь читать и считать, но потихонечку мы же к школе готовим. И, соответственно, очень важно, посмотрите на такие денежки, очень похожи на настоящие, но надо научить детей различать настоящие деньги и фальшивые, для того, чтобы уже в начальной школе старшеклассники не могли над ним подшутить, обмануть, то есть дать фальшивые деньги и попросить его что-то купить. Иначе состоится маленькое родительское собрание, да, вы, зауч и учитель ребенка, и у вас будут очень
долго обвинять в том, что вот ребенок растет с такими наклонностями, ай-яй-яй, вот посмотрите, пытался совершить мошенничество. На самом деле он просто не понял, что это деньги не настоящие, с ним никогда об этом прицельно не говорили, а занятия по финансовой грамотности начинаются со 2 класса, и он еще, в общем, довольно маленький для того, чтобы увидеть эту разницу. Взрослые люди, кассиры иногда не замечают разницу между дублями и рублями, да, то есть нам важно вот на это акцентировать внимание. В этом возрасте мы уже потихонечку даем карманные деньги, договариваемся о размере, сколько семья может, да, то есть не нужно совершенно там какие-то выделять громадные суммы. Ребенок, во-первых, не готов распоряжаться крупными деньгами, и поэтому он, ну, понемногу пробует. Он совершает первые покупки, не все получается, его первые ошибки, первые глупые траты, его сожаление, когда, например, он набрал, там, не знаю, шоколадку Kinder Surprise, принес на кассу, а у него всего 50 рублей. Ему на что-то, но не хватит. Ему придется принимать решение, что он в магазине оставит. А он смотрит глазами Бэмби, вот такой огромными, или кота из Шрека, да, такими, смотрит на кассира и надеется, что кассир – это тетя добрая, она вот денег даст. Ну, увы, нет. Да, то есть она говорит, ты должен платить. Опять-таки в этом возрасте, если вы с ребенком говорите о минимальных шагах по накоплению денег, покупайте ему копилку, копилка обязательно прозрачная, потому что он слишком мал, чтобы понимать, как там накапливается, он должен видеть, как она накапливается, иначе он ее просто расколотит и вам скажет, что ну оно само, оно вот сломалось, вот так вот произошло. В этом возрасте совершенно не рекомендую, как педагог и как родитель, поощрять какие-то действия, ну, например, помощь по долгу, сумку донес бабушке и так далее, поощрять деньгами. Скорее больше словом, чем деньгами. Если вы не можете объяснить ребенку сложные понятия по финансовой грамоте, смотрите замечательные мультфильмы, созданы 20 с лишним серий, смешарики, финансовая грамотность или смешарики пин-код, уроки тетушки Совы, финансовая грамотность, богатый бобренок. Ну, я покажу. И также мы говорим про потребности, для того, чтобы объяснить, что важнее. Да? Мы говорим про первичные потребности, без которых человек не может прожить. Сон, вода, солнце, еда, безопасность, дом. Вторичные, да, шоколадка и ноутбук – это вторичные потребности. Есть личные, есть семейные. Ну, про соотнесение профессии и заработной платы я уже сказала. Вот я хочу представить вам мультфильмы. Они расположены на сайтах Финкульт и Мои финансы, ну, можно и так, как это искать на Ютубе. Ну, вот обращаю ваше внимание на разработку «Богатый бобренок», она очень интересная на сайте. Нужно с ней работать, потому что каждый мультфильм имеет 4 варианта окончания. То есть в процессе просмотра мультфильма 2 раза ребенок должен принять решение, как будет действовать бобренок в той или иной ситуации. И значит, у каждого мультфильма есть 4 финала. Это очень интересно для детей. Можно неоднократно смотреть и анализировать, что произошло и правильно ли поступил бобренок. Эти дети, рожденные с 2011 года, это так называемое поколение альфа. Они очень сильно отличаются от детей постарше, потому что у них очень развито критическое мышление. Они любят учиться, но при условии, если это им интересно. Они готовы к диалогу, они готовы влиять на выбор родителей, то есть они рано говорят о том, что я не буду это носить, и этот цвет мне не нравится, я не буду это одевать, я хочу другую одежду, другую обувь. При этом они растут в окружении гаджетов, и во многих случаях ребенок еще не умел толком ходить и выражать какие-то свои мысли, но при этом у него в руках уже был телефон, и он мог переключать программу, он мог загружать свои мультики, какие-то игровые модуляции, и если вы они рано были невнимательны, то он через ваш телефон мог совершить ряд покупок, которых вы не ожидали. Поэтому здесь дети очень развиты, но при этом у них очень маленькая зона внимания. Не больше 3 минут они готовы уделить внимание какому-то фрагменту, поэтому очень советую как раз в обучении детей этого возраста использовать мультфильмы. Они короткие, 2,5-3 минуты, как раз тут необходимый объем, который ребенок может высидеть, а вы потом с ним этот мультфильм обсудите. Правильно ли поступил Лосяш? А вот тут вот Нюша вот так вот купила неосмотрительно за дорогие, совершенно большие деньги. Правильно ли она поступила? Или вот ей говорил Бараш не так поступить и так далее. Когда ребенок идет в младшую школу, да, то в школу поступает, он уже, если вы с ним занимаетесь и даете денежные средства, он уже понимает, что такое карманные деньги. Но при этом очень важно с ребенком договориться о том, что эти деньги даете вы, и вы его просите не совершать определенных покупок.
Ну, например, там кислотные конфеты, которые могут вызвать боль в желудке, какие-то слаймы китайские, которые могут вызвать аллергическую кожную реакцию, естественно, никаких спичек, зажигалок, фейерверков и так далее. То есть вы обосновываете, что вы не разрешаете, ну, в зависимости от, например, там, аллергические реакции у ребенка, да, есть, и вы говорите, вот это я не хочу, потому что потом мне придется тратить деньги, тебя лечить. В этом возрасте он уже учится считать, может сравнивать цены перед покупкой, умеет экономить. И в этом возрасте уже мы можем с ребенком поговорить о том, что вот сейчас начало ноября, но скоро будет Новый год, и ты можешь накопить, да, в копилочку деньги поскладывать и самостоятельно приобрести подарки, например, для сестры, для бабушки, для папы. И будет, конечно, это важная история, отложенное удовольствие называется. То есть он уже может немножко потерпеть, мечтая о том, что он совершит какую-то покупку и порадует другого человека. И здесь я вот, посмотрите, специально разместила такую картинку, которая говорит о том, что ребенок здесь должен распределять все свои средства по 3 номинациям. Что он потратит, что он сэкономит и что он отдаст. Мы начинаем учить его действенной доброте. А вы знаете, когда я в соцсетях проводила опросы среди родителей перед написанием главы в книге, я спрашивала, ну вот вы ребенка растите, ну вы думаете же о том, что вы по факту ждете от него потом помощи, когда вам будет, там, не знаю, 70, да, когда будет тяжело, сложно самим управляться, в принципе, мы ожидаем, что дети нам помогут. И родители во мне активно, там, не знаю, бросаясь помидорами, возмущенно писали, я ращу его, ничего не жду, сама справлюсь. Но это сейчас, пока нам там 35-40, и кажется, что мы совсем справимся. Но тогда я задала следующий вопрос. Скажите, пожалуйста, а вы помогаете своим родителям? Ну, вот пожилым родителям, конечно, а как по-другому? Ты видишь, как сложно жить. Пенсия малюсенькая, сил уже нет, ну как бы не помогать? Я говорю, и связь не улавливаете? Нам очень важно последовательно, поэтапно ребенка научить не только благотворительности, как отдать деньги. Да? Благотворительность может быть разная совершенно. Это могут быть действия, это могут быть какие-то полезные активности, в которых он участвует в школе, с вами вместе. Но в любом случае нам важно научить его сочувствовать, сопереживать и действовать. Иначе мы с вами получим человека, который говорит, вы там звоните, говорит, сыночек, ну там папе надо зубы ставить, дорого, ты не мог бы нам помочь? Он такой, ну денег нет, но вы держитесь. А как бы вам нужна помощь, а не слова. Очень важно в этом возрасте обращать внимание ребят на рекламные манипуляции, потому что в этом возрасте ребята много смотрят телевизор, а на каналах, где показывают фильмы, очень сейчас долгие рекламные паузы и огромное количество там рекламы, которые провоцируют на покупки, да, приобрети коллекцию, купи коллекцию, и ребенок потом приходит к вам на кухню и начинает, мне нужна коллекция, зачем? Не может объяснить, но нужна. То есть такое зомбирование. И нужно объяснить ребенку, ну, границы необходимого, да, ну, вот у тебя 3 игрушки, максимум ты в руках 2 удержишь. Ну, 2, ну, 3, ну, 4, 5, дальше зачем? Что ты будешь с ними делать? Складывать в сумку, да, ну, какой смысл в этом? Поэтому все-таки, и опять-таки уже у детей в школах смартфоны, поэтому нам очень важно обозначить правила финансовой безопасности при использовании телефона, по возможности ставить туда программу «Родительский контроль», и не давать возможности как совершать платежные операции в компьютерных играх, потому что очень часто как раз малыши ведутся на такие провоцирующие приглашения, они в игре играют, чтобы продвинуться на следующий уровень, заплатить деньги. И они начинают просить у вас ваши карты оплатить и так далее. И вы можете пострадать, потому что ваши данные уйдут мошенникам через эту карту, через оплату. Вот посмотрите еще, я специально разместила здесь скриншоты разные. Дети в этом возрасте читают очень своеобразно послания, которые приходят на телефон, да, и вот вам подключена мелодия выпускную, да, каждый день снимаются деньги, каждый месяц снимаются деньги. Вы не можете понять, собственно говоря, куда уходят деньги с телефона ребенка. Я пополнил, их тут же нет. Вот это все нужно контролировать, потому что ребенок не читает, что там, подключи подписку, первый день бесплатно, а потом 12 рублей в день, 15 рублей в день и так далее. Он не читает потом, он видит подключи и бесплатно большими буквами. Все, он отреагировал, нажал, чтобы это быстрее изображение ушло и не мешало ему играть. И все, и ваши деньги из семейного бюджета начинают капать. По чуть-чуть, но дыра. Поэтому здесь все-таки, да, доверие и контроль. Доверие и контроль. Вот очень на это обращаю ваше внимание. Сегодня
Я в Новосибирске давала интервью на радио, и меня первым делом они спросили, надо ли платить ребенку за оценки. Вот я бы вам очень не советовала этого делать. Но нужно обратить внимание ребенка, что учеба – это его работа. И от того, насколько качественно он выполняет эту работу, тоже зависит экономия денег семейного бюджета. То есть мы продвигаем идею, что ребенок не может зарабатывать, но может сохранить деньги семьи. Замечательная поэтесса Алла Несерина, она учитель младших классов в городе Волжске, Волгоградской области, написала стихотворение «Сколько стоит внимание». И на основе этого стихотворения с ребятами они поставили такой интересный спектакль для младшеклассников, где рассказывают про девочку Машу, которая плохо училась, из-за этого родителям пришлось оплачивать ей репетиторов с 1 по 11 класс. И тут ребята вот очень подробно посчитали, сколько денег Маша потратила, увела из семейного бюджета, что на эти деньги семья могла и путешествовать, и купить множество товаров, и приобрести приятные для себя вещи, одежду и так далее, но пришлось им эти деньги отдавать. То есть хорошее обучение и внимание в школе – это работа ребенка, он экономит семейный бюджет. Ты хорошо учишься, ты молодец. Если вы договариваетесь о материальном поощрении, то это должна быть какая-то, ну вот большой шаг, то есть хорошие оценки в четверти, в полугодии, за год. Но если вы начнете платить в ежедневном режиме, вот в книге я даже иллюстрацию такую специально сделала, там, значит, мальчик приходит к бабушке и говорит, а ты знаешь, бабуля, а вот Артему за оценки платят, за пятерку столько-то, за четверку столько-то. Бабушка говорит, ну и как у Артема с деньгами? Ну, он родителям 100 рублей должен. Ну, то есть за хорошие оценки добавляют, за плохие вычитают. И это держит ребенка в постоянном стрессе. И, во-первых, для того, чтобы поддерживать интерес на достаточном уровне, цены будут расти в геометрической прогрессии, и потом вы поймете, что вам просто за учебу ребенка придется отдавать всю свою зарплату, что будет, собственно говоря, нелогично. Когда ребенок переходит в 5 класс, уже 5-6, здесь мы говорим о том, что мы выделяем ему чуть больше карманных денег. Ну вот в этом возрасте, например, я выделяла младшей дочери, начинала с 200 рублей в неделю, затем у нас 300 стало рублей в неделю. Но при этом на эти деньги она сама отслеживала необходимые покупки к школе. Ну, например, вот знаете сами, да, заявление в 11 ночи, мама, у меня закончилась тетрадки в клеточку, мне завтра надо на математику. Ну, а я где в 11 ночи ее достану? Ты не подумала, ты не посмотрела, ты могла зайти в Магнит по дороге домой. В чем проблема? Это твоя зона ответственности. Учеба – это твоя зона ответственности. Да? Если она накапливает на подарки друзьям, она может сказать заранее, например, или он, о том, что через 2 недели у Ани день рождения, мам, дай мне, пожалуйста, добавочную сумму на подарки. Я жестко с детьми разговаривала, очень не любила этой ситуации. Мам, я завтра иду к Тимофею на день рождения, он собирает нагорный велосипед, все скидываются по 1000 рублей. Нет, не скидываются. Ну вот у меня нет такой суммы, я не планировала 1000 отдавать ему на горный велосипед. Либо ты берешь меньшую сумму, во-первых, ты должен предупреждать за несколько дней, мы это обсуждали, не всегда наличности есть на руках, все сейчас с карточкой. А во-вторых, я не собираюсь принудительно, да, такие объемы выплачивать. В этом возрасте детей уже надо привлекать к семейному совету, к тематике финансов, обсуждения планов, накоплений, но при этом вы договариваетесь о том, что цифры, которые он услышит, или идеи, которые он услышит, да, не выносятся за пределы дома, и это, в общем, разговор внутри семьи. Потому что вообще тема денег, она тяжелая для обсуждения. В нашем обществе она табуированная. Мы не обсуждаем денежные средства ни с семьей, ни с родными. И очень часто даже я сталкиваюсь с тем, что в семье супруги имеют раздельный бюджет и не готовы друг с другом обсуждать вообще количество денег, которые они зарабатывают. И это сложная такая история. Поэтому очень важно, чтобы ребенок понимал, что эта информация внутри семьи, не нужно делать достоянием общественности. При этом он может регулярно сберегать определенное количество карманных денег для покупки. То есть в 11-12 уже логично от него ждать подарки на Новый год. Ну, подсказать надо, может быть, как-то поспособствовать, составить список с ним вместе, да, людей, которых он хотел бы порадовать. И заранее, вот на Новый год, например, да, октябрь-ноябрь, копит, в начале декабря покупает, что-то приобретает, пишет, думает, как подешевле, где приобрести, чем порадовать, как упаковать. Ну и, собственно говоря, может уже в этом возрасте рассчитываться банковской картой в крупных городах.
уже родители в 7-8 лет покупают, приобретают ребенку банковскую карту, открывают, но эти карты привязаны к счету родительским, и, соответственно, родители видят в своем онлайн-банкинге. Поэтому очень важно предупредить о основах безопасности владения банковской картой, обращения с ней. И объяснить, что если карту украли, забрали, ты ее потерял, первое, кому ты сообщаешь, мне. Потому что таким образом ты мошенникам даешь инструмент доступа в мой онлайн-банкинг. И они могут попытаться взломать или увести деньги из моего бюджета семейного. Да, пострадает вся семья. Поэтому очень важно с ребенком договориться о необходимых действиях. Чему важно научить подростка? Важно научить планировать будущее, управлять желаниями, зарабатывать и накапливать ресурсы и делиться благом с другими. Мы продолжаем с ребенком говорить о том, что нужно все покупки крупные планировать и о том, что нужно помогать другим разными способами. Хочет помогать животным? Пожалуйста. Хочет спасать там экологию? Пожалуйста. Но в любом случае это добро в действии. О чем мы должны побеседовать? Вот сейчас мы находимся в ситуации, когда множество семей вынуждены серьезно экономить, чтобы вписаться в бюджет, да, потому что цены растут, а зарплаты, увы, не так быстро, если и растут совсем. Поэтому, когда мы начинаем экономить, очень важно донести до детей, что мы не экономим на них, мы не ущемляем их интересы, их возможности, мы стараемся помочь детям понять, что вся семья входит в режим экономии. И здесь можно в простой форме, да, нарисовать в виде такого тортика, да, в виде круга бюджет семейный, обозначить, какие элементы, что туда входит. Там, пенсия бабушки, зарплата папы, пособие на младшего ребенка, стипендия брата. Вот из этого складывается семейный бюджет. А теперь давай попробуем поделить его на расходы. И зачастую ребенок в этом возрасте не представляет себе количество вот этих элементов расходов. Да? Ну и вам, кстати, будет интересно посчитать, сколько всего куда уходит. В среднем у нас примерно получается от 27 до 40 позиций. Я имею в виду, это расходные элементы там, на продукты, на школу, на садик, проезд, лекарства, лечение, обслуживание автомобиля, там, арендные платы там, за дачу, там, покупка бытовой техники, ремонт, мебель и все остальное, одежда, обувь и так далее. И вот таких направлений очень много. Поэтому мы должны показать, что есть обязательные расходы, первоочередные и кредитные обязательства туда входят совместно с коммунальными платежами, и мы не можем их отменить. Для того, чтобы он понял, что наш бюджет ограничен, и поэтому ограниченные возможности его тратить. А в этом возрасте для него очень важны его желания. И он хочет получить все, что ему понравилось. И он пока не знает этих расходных элементов, он думает, что они экономят на мне, они меня не любят. В этом возрасте уже ребенок находится в среднем подростковом возрасте, сейчас это сдвигается, это шкала, если раньше это было 14-15, то сейчас это 11-13. И поэтому он делит мир на черное и белое, у него нет оттенков. Если у вас есть подростки, вы замечаете, что они очень много и часто носят черное, да, все такие вот в печаль впадают, им кажется, что весь мир несправедлив. И для того, чтобы предотвратить сомнения ребенка в вас, как у родителей, которые о нем заботятся, вот этот разговор, конечно, очень важен. Можно устроить практику, например, бюджет выходного дня, когда он целый день отвечает за расходы, за действия, за проезд и так далее. Можно попытаться с ребенком поговорить о благотворительности, поговорите с ним, какую сумму он готов выделить из своего бюджета и потратить. Может быть, он действием хочет помочь, может, он хочет с вами съездить в приют и помочь животным, но объясните ему, что до поездки, там, сможете ли вы взять из приюта животных или нет, какую ответственность вы готовы нести, какую нет. Все это тоже стоит проговорить, чтобы не было обид и истерики. Очень важно в этом возрасте научить их распознавать рекламные манипуляции. Вот посмотрите, вот как раз СМИ, соцсети транслируют поток информации, который направлен на то, что возьми от жизни все, ты позволь себе больше, бери сейчас, плати потом, бери карту, за тебя заплатит банк. Да? На самом деле это все ложная информация, и нам нужно научить ребенка видеть подоплеку. Поскольку эта информация исходит от взрослых людей, он ее изначально воспринимает как истинную, да, как честную.
А ему нужно объяснить, что да, так вуалируют, так прячут правдивую информацию. Сейчас мы живем в век информационных искажений. Да, мы видим, что целые страны в общемировом масштабе лгут и изворачиваются, и там совершенно информационные какие-то потоки ложные пускают, поэтому ему важно научиться это узнавать. Ну и, конечно же, распознавать рекламные манипуляции. Вот в магазине мы все с вами реагируем на желтые ценнички, но надо тоже на это обращать внимание. И в этом возрасте можно сделать ребенка союзником. Во-первых, ему уже можно поручать совершать покупки в магазине по списку и обозначив, ну, хотя бы границы цены, да, то есть не дороже вот этой цены ты покупаешь там творог или там молоко не дороже вот этой цены. Или прям четко пишите, какое молоко, в какой упаковке, там пластиковой, в бутылке, в пакете, в полиэтиленовом пакете, то есть сколько стоит и где его взять. И вы уже можете совершенно спокойно поручать ему поход в магазин и покупки по списку. И, может быть, даже какой-то анализ. Посмотри, если там фрукты по акции или, например, там сок дешевле продают, возьми, пожалуйста. Ну вот осознанные покупки, да, вот посмотрите, здесь вот прям в реальном магазине висела такая акция: купи 2 пуховика по цене 3 и получи 1 в подарок. То есть это вот как раз момент распознавания акций, которые являются на самом деле ни разу не выгодными. Да? В этом возрасте ребята очень чутко реагируют на предложение выигрыша и различных лотерей. Почему? Потому что они еще не могут работать и зарабатывать, а им хочется быть значимым членом семьи. И они считают, что если они принесут в семью денежные средства путем выигрыша, путем вот каких-то, значит, приобретений, то они вот станут значимым человеком. И поэтому мошенники пользуются этим и начинают их раскручивать, тем более, если у него на руках телефон и банковская карта. Да, то есть начинается, что нужно ответить там пустым смс, или верните мне деньги, случайно вам положил и так далее. То есть мы с ними потихонечку, последовательно проговариваем основу финансовой безопасности. Чего делать не надо, на какие послания реагировать не стоит. Если написал друг, дозвонись ему. Дойди до школы сначала, найди его, спроси, он ли тебе писал, а только потом уже там рассуждай, сможешь ты поделиться деньгами или нет. Потому что очень много в социальных сетях ложных сообщений. Чем старше становится ребенок, тем ближе он к тому, чтобы выйти в самостоятельную жизнь. С 14 лет, имея паспорт на руках, он уже сам может оформить карту. Даже ваше присутствие в банке не требуется. И, собственно говоря, здесь мы уже начинаем с ним говорить об образовании, но мы, конечно, не говорим и не спрашиваем его, там, кем ты хочешь стать. Он еще не готов ответить, он слишком мал. Но мы можем с вами посидеть на сайтах вместе с ним, да, и провести такое профессиональное тестирование. Мы в школе это делаем. И хотя бы понять, кто перед нами, да, махровый гуманитарий или технически мыслящий человек. Кого он хочет, например, лечить, животных или людей. Да? Ну, вот у меня старшая дочь, когда выбирала, она выбирала между психологией и ветеринарией. То есть она вот думала, туда пойти или туда. Я говорю, хорошо, психология, тебе придется общаться с людьми. Как ты вот вообще с людьми? Она говорит, ну как-то я с ними не очень, вот они меня часто раздражают. Ну а животные? А животные кусаются. И в итоге она поступила на биоинженерию, будущий биолог-генетик. Да? При этом они очень быстро меняют свои приоритеты. То есть до там, 10 класса я вот пойду только на программирование, а в 11 говорит, я вообще хочу стать графическим дизайнером. Я буду всю жизнь рисовать и разрабатывать графический дизайн для каких-то приложений. Да, вот интересный поворот. Сегодня буквально с коллегой из Новосибирского центра Дом финансового просвещения обсуждали. Вот такой ребенок решение принял, и родители его поддержали, дали возможность получить дополнительное образование, проверить себя, и вот действительно он поступил учиться. Опять-таки, здесь мы говорим о том, что будущее образование какую даст ему возможности, да, то есть для перемещения по стране или по миру, насколько востребована эта профессия будет, насколько она будет тяжелой. То есть, например, если он после 9 класса принимает решение пойти в колледж, получать рабочую профессию, да, достойно сейчас оплачивается, но это тяжелый физический труд. Ты к нему готов, ты готов к тому, что ты там будешь работать с опасностью для здоровья, например, там, сварщик, строитель и так далее. Но при этом он уже проявляет интерес к возможностям самостоятельного заработка. Ему нужно объяснить и про то, что с его заработка пойдут налоги, платежи пойдут, ну и в том числе нужно поговорить с ним об умении экономить и накапливать средства.
мы уже рассуждаем о каких-то глобальных целях и говорим, что мы не готовы твою цель достигать вложением собственных средств или через кредитование, потому что мы переплачиваем. Давай мы договоримся с тобой на паритетных основаниях. Да? Часть ты накапливаешь, тогда часть мы накапливаем. Если ты свою часть потратил, то и мы, собственно говоря, не обязаны тогда вложиться. А если ты вот дошел до конца, и вот ты накопил нужную сумму за определенный период, то и мы готовы. Ну, к примеру, да, там часто ребята хотят обновления в какой-то технике, новый телефон, новый компьютер. Окей, ты начинаешь копить, мы копим, мы в какой-то перспективе накапливаем сумму необходимую и совместно это покупаем, например. Или, ну, как мы со старшим ребенком договаривались, сын решил, что ему срочно нужен ноутбук, потому что он ездил в университет тогда на курсы подготовительные, еще не поступив в университет в школе, что стационарный компьютер его не устраивает, ему нужен ноутбук срочно. Но мы договорились о том, что хорошо, мы докладываем деньги, но мы пропорционально уменьшаем количество карманных денег в течение там 1,5 лет для того, чтобы возместить дыру в семейном бюджете. Мы не планировали сейчас тратить эту сумму. У нас были другие планы. Да, мы их переиграем, да, мы хорошо понимаем, зачем это нужно, но ты вот таким образом вернешь в семейный бюджет. Кстати, это получилось быстрее, потому что он стал зарабатывать, он стал писать небольшие программы для бизнеса, продавать их, и, собственно говоря, просто суммой нам вернул спустя 6 месяцев. Поэтому здесь вы как бы подталкиваете ребенка к самостоятельности. Но, проявляя интерес к работе, нужно сделать 2 акцента. Первое. Работа не должна мешать учебе и вредить здоровью. То есть, если он работает допоздна, а потом до 2 часов ночи делает уроки, чтобы еще как бы не завалить школу, то у вас через месяц будет по дому бродить панда, которая, собственно говоря, не очень адекватно будет реагировать на окружающую действительность, очень будет раздраженная, да? Либо, что часто делают подростки, очень наносят большой вред своему здоровью. Обращайте на это внимание, очень важная история, когда они начинают жить ночью, то есть активно за компьютером работать, какие-то выполнять заказы ночью, а днем они не могут встать, не могут заставить себя подняться и идти в школу. И это нарушает выработку мелатонина, нарушает режим сна и отдыха, начинаются проблемы со здоровьем, которые решаются потом очень долго и очень сложно. Вот не позволяйте детям этого делать, очень вас прошу, я с этим столкнулась, и, в общем, это долгая и трудная история. Опять-таки, если ребенок в этом возрасте хочет работать, то до 14 лет он может это делать с разрешения родителей и органов опеки и попечительства, неважно, родной или приемный ребенок. С 16 лет он уже не должен требовать там согласия родителей органа опеки, но, опять-таки, обязательно на любой работе, кратковременной, на летний период, на там, апробационный период и так далее, трудовой договор заключается. Срочный, возмездное оказание услуг, гражданско-правовой, в любом случае должен заключаться договор. Да? Мы с вами знаем, что в этой стране без бумажки ты букашка. А часто ребенок, особенно в сельской местности, в маленьких городках, да, он устраивается на работу по знакомству. И ему человек говорит: да, мы с твоим папой там 1000 лет знакомы, зуб даю, заплачу. Да когда я не платил? Вот именно такие люди чаще всего ребенка обманывают. Либо по объему денежных средств, которые выплачивают, либо вообще не платят. Это первый вариант. А вторая еще история, это когда ребенка ожидания от будущей работы и реальность очень сильно отличаются. В школе с ним обращаются, ну, все равно довольно деликатно, да. И когда он приходит на работу, оказывается, что он должен, подчиняться не очень знакомому человеку, значит, выполнять работу, которую он не особо желает выполнять. Вот мы в книге внесли такой рисунок, когда мальчик стоит с метлой, подметая, значит, в парке, и, значит, громко вопрошает: я не хочу вот эту работу, я хочу быть боссом. И там на скамейке 2 кота такие: да, мы тебя поддерживаем. На самом деле боссом стать довольно трудно, надо очень много знать. Поэтому ребенок отправляется на собеседование, вы не идете с ним, не позорите ребенка, он делает это самостоятельно, это его шаг во взрослую жизнь, ему страшно, очень. Там внутри маленький зайчик дрожит и очень-очень сильно боится. Но на самом деле как бы нужная история. Но при этом вы интересуетесь у него, как прошло собеседование, какие документы он подписал и получил на руки. Это очень важно, донести до него и добиться, чтобы он настоял на своем. Поэтому, когда у нас с вами растет ребенок, нам очень важно последовательно научить его правильно обращаться с финансами, делать правильные осознанные шаги. И к 18 годам, выпуская его в
такую большую, сложную жизнь, мы уже должны быть уверены в том, что мы научили его распределять финансы на какой-то срок, на 2 недели, на месяц. Он ведь уезжает учиться. Да? Очень часто ребята уезжают в колледж, в вуз, в другой город жить. И первый месяц что? Потратил все на вкусное. Деньги за неделю закончились, и он пишет: мам, пап, дайте денег. Мама, папа говорит: мы тебе на месяц выделили, у нас нет средств, не рассчитывайте каждую неделю давать такую сумму. И у него нет денег на еду, у него нет денег на проезд, он начинает прогуливать колледж или вуз, накапливаются долги, он не получает допуска к сессии зачетной, потом, естественно, он не попадает на экзаменационную сессию, и все, и приказ на отчисление. И он идет к маме и папе и сообщает о том, что его отчисляют уже когда уже все плохо, уже приказ есть. И он же не рассказывает маме с папой, что он пропускал, прогуливал, и это случилось потому, что он растратил все денежные средства и был не экономен. А он рассказывает так: я так старался, мама, я так учился, а они, ты знаешь, такие подлые, такие вот, ну вот просто. Я очень хорошо это знаю, я много лет работала в вузах, все это наблюдала, все это совершенно постоянно в деканате, все это разбиралось. И это очень тяжелая ситуация, когда родители приезжают из области, врывается, мама там вся, значит, взъерошенная, располошенная, и говорит: да как у вас совести хватает, мы столько денег отдали на репетиторов, да он здесь вот живет на квартире, мы снимаем, а вы его отчисляете, совесть у вас есть вообще или нет? Ну вот мы начинаем объяснять: посмотрите, вот его посещаемость, посмотрите, как он долги закрывал, посмотрите, он ни на один зачет не пришел. И ребенок краснее, бледнее, зеленее, и вообще там падая в обморок, да, пытается оправдаться, оно само так случилось. А на самом деле, если мы покопаемся, то корень всех зол как раз в том, что мы не научили его разумно использовать финансы в ежедневном режиме, спокойно, разумно пользоваться теми средствами, которые есть в руках. Здесь я попыталась вам сделать такой набросок того, о чем мы должны задуматься сами, как родители. Если ребенок берет пример с нас, то это должен быть хороший пример. Вот такие действия, да, планировать покупки, составлять списки покупок, не покупать лишнего, избавляться от вредных привычек, учить его экономить, например, счетчики ставить, да, экономить воду, электричество, газ, соблюдать правила пользования бытовой техники, сохранять чеки, вести учет доходов и расходов, вместе обсуждать большие покупки. И чтобы ваше совместное общение не превращалось в взаимное обвинение и не приводило к скандалам, потому что потом он делает то же самое в своей семье, он будет ругаться со своей женой за каждую копейку или там за при обсуждении. Покажите ему, что это может быть нормальное взаимодействие, общение с пониманием. И разумно вкладывать свои сбережения, а не кидаться в финансовые пирамиды. Вот книга, о которой я сегодня много говорила, это мой опыт педагога, психолога, мамы, в том числе и приемной мамы, да, то есть здесь я описала такое руководство для родителей по воспитанию финансово грамотных детей. Почему это нужно делать сейчас? Потому что началось массовое обучение финансовой грамотности и в детских садах, и в школах. И дети будут приходить домой со сложными вопросами. И вам нужно понимать, как ему это все объяснить, в каких фразах, через какие ситуации. Опять-таки задания будут практически учителя давать. Тоже, например, вот он приходит домой: мам, пап, а есть у нас кредитные обязательства, и сколько процентов от семейного бюджета уходит на оплату кредита? Опа, серьезная задача. Вам первое, надо посчитать свой семейный бюджет. Впервые в жизни часто у людей это встречается, да? Потом вам нужно посчитать размер кредита, который вы выплачиваете. Посмотреть, сколько это в процентном соотношении к входящим денежным средствам, вашим доходам. Да? Это вот расход. Это сколько процентов? Если это больше 30%, ребенок скажет, что наш бюджет вам под опасностью. Этого не должно быть. Да? Ну и опять-таки кризисные явления в экономике. Глупо 10-летнему ребенку рассказывать про санкции, Байдена, влияние, значит, подлых там поступков других людей. Расскажите о том, что вы сейчас предпринимаете для того, чтобы его жизнь осталась защищенной, что пока он рядом с вами, будет еда, будет жилье, он будет в безопасности. Да, вы не сможете временно там покупать какую-то крутую одежду с мерчем или там с надписями и так далее, придется повыкручиваться. Но мы не экономим на тебе, мы экономим в целом, потому что нам сейчас не хватает для закрытия основных нужд. То есть объясняйте поэтапно, смело, разговаривайте с ним как с человеком, который способен понять. Я уже говорила о том, что вот проблема, да, табуированность денег, и очень часто мне родители говорят о том, что вот вы детей учите финансовой грамотности, но нас-то в школе этому не учили. Как я ему должен объяснять? Ну, вот математику он пришел, я в школе учила, я там разобралась, помогла ему.
Поэтому нас не учили, как я должен ему рассказывать. Вот в этой книге я последовательно объясняю, как, в каком возрасте, о чем рассказывать, о чем не рассказывать, какие есть книжки, какие есть мультфильмы. Вот здесь у нас QR-код, который ведет на сайт Ассоциации развития финансовой грамотности. Мы совместно с этой ассоциацией выпустили эту книгу. И здесь все ссылки на мультфильмы, фильмы, презентации анимированные, разные игры, через которые ребенок может усвоить основу финансовой грамотности. Здесь есть отдельный блок, шестая большая глава, ответы на сложные вопросы. Как научить детей жертвовать, заниматься благотворительностью, как действовать в непредвиденных обстоятельствах. И сейчас я бы очень рекомендовала вам прочитать про чек-лист рисков и сделать это. Вот, подготовить этот чек-лист для того, чтобы в любой ситуации, когда там взвыли сирены или еще что-то, у вас были подготовлены защитный рюкзачок, там комплект документов, да, на всякий пожар, вы его взяли и пошли в укрытие. Там много жизненного опыта, личных историй, которыми можно воспользоваться. Вот здесь ссылки на интересные путеводители. Да? Здесь есть сайт «Мой финансовый советник», раздел про книгу, где вы можете увидеть, книга продается на сайте просвещения издательства, но легче ее заказать через Озон или Wildberries, потому что она придет уже к вам совершенно близко, заберете в ближайшем пункте выдачи. И здесь же ссылка на региональный центр Республики Коми. Очень активные коллеги, очень много интересного размещено на этом сайте, в том числе полезные советы, ссылки на мультфильмы, методические разработки, где вот можно пройти игры по финансовой грамотности совместно с ребенком, посидеть самим, пройти небольшое такое самообразование и улучшить свои знания. Я благодарю вас за внимание, надеюсь, что я была полезна вам, собственно говоря, и надеюсь, что закрыла все. Надеюсь, что вы успели ссылки увидеть, но запись будет размещена, я думаю, и тогда вы сможете остановить запись и набрать QR-коды и все посмотреть, перейти, совершенно спокойно проанализировать. Очень рекомендую сайт регионального центра финансовой грамотности Республики Коми, он действительно очень качественно сделан, наполнен информацией, и поэтому будет весьма вам полезен. Спасибо большое. Вас слышно. Благодарю вас за выступление. Как обычно, у нас третья встреча из цикла, и все очень живо и интересно. Я сама мама двоих детей, одному 4 года, другому 14, и тема финансовой грамотности лично для меня очень актуальна. Может быть, у участников есть вопросы, я готова на них ответить. Я вижу, что в чате они уже пишут. Наблюдаю за чатом. Спасибо вам. Мы очень ждем ваш приезд в город Сыктывкар. Очень хочется познакомиться наконец-то лично, подержать вашу книжку в руках, посмотреть и, конечно же, ее приобрести. Мы встречаемся с вами не в последний раз. И еще обязательно запланируем мероприятие с нашим партнером, региональным центром финансового развития Республики Коми, финансового просвещения. Также пройдут эти встречи в Национальной библиотеке. Мы будем ждать вас, будем ждать наших участников онлайн-собраний. Если кто-то захочет в будущем, как сегодня это произошло, кто может поприсутствовать лично, посмотреть нас на большом экране. Поэтому я встречу завершаю. Нет, подожди секундочку, у нас тут вопрос от Натальи, которая спрашивает, если ребенок вижу. И не хочет тратить, это нормально? На самом деле в возрасте до 10 лет мы с вами можем столкнуться с таким явлением, как старичок-лесовичок. Знаете, такой вот у нас, когда мы начинаем с ребятами проговаривать на занятиях тему экономии, они так хорошо экономят, что, собственно говоря, по дому начинает ходить такой старичок. Кто не выключил свет, кто там воду долго льет, папа, что ты там в ванне долго так был, воды столько вылил, да, то есть он начинает пытаться контролировать родителей. И здесь как раз сталкивается он с тем, что большая сумма, с одной стороны, его тревожит, что она такая вот большая весомая, с другой стороны, у него возникает страх, как же ее потрачу, опять ничего не останется ничего.
то здесь вы можете проговорить с ребенком о том, что он совершит покупку и может продолжить накапливать, или он часть денег сможет потратить, часть оставить. То есть нужно снять у него вот этот страх накопления и поговорить о том, что пока он опасается покупки, цена растет, и предмет становится все дороже и дороже, и он таким образом деньги потеряет. Ну, то есть вот тот предмет, который там месяц назад стоил 3000, сейчас уже 3,5-4 стоит, и таким образом вот это его ожидание тоже приведет к тому, что он теряет деньги. Поэтому здесь есть и плюсы, и минусы. С одной стороны, у вас финансово грамотный, осознанный человек, который умеет сберегать, а с другой стороны, вот этот детский страх, я потрачу, у меня ничего не останется, это тоже такая сложная история, о которой нужно с ребенком говорить. Поэтому это нормально, но при этом стоит обсудить, какие у него есть интересы, что бы он купил, и если ему не хватает, обсудить, как вы можете в этой ситуации поступить. Может быть, помочь ему купить во время вот сезона распродаж, сегодня-завтра, Черная пятница. Есть еще вопросы, участники? Пишите, я отвечу. О, инвестировать, я, вы знаете, как бы сказала, вот я сейчас провожу семинары, так называемые антикризисные финансы, и я говорю участникам, что я рекомендую инвестировать в образование, в здоровье и в землю. Ну вот я такой инвестор, очень осторожный, дома рушатся, там можно сгореть, а земля никуда не денется. Сейчас инвестированию учить, ну, торопятся родители, начинают с 12, с 13 лет. Я все-таки выступаю за то, чтобы оставить детям детство. Они тоже очень хотят быть очень взрослыми, совершать очень взрослые поступки, принимать очень взрослые решения, но еще очень рано. Для того, чтобы понять вообще систему инвестирования, взрослым людям требуется большое время, а детям, ну, тоже достаточно. То есть раньше, там, 15-16 лет, я не думаю, что это нужно, необходимо, во-первых. Во-вторых, ребенок очень эмоционально реагирует на изменения прибыли. Вот я в книге описала ситуацию, когда мальчик занимался инвестированием, родители ему помогали, купили 2 монитора, он отслеживал там рынок акций и так далее. Но потом он стал признаваться, что его эмоциональное состояние каждый день зависело от того, что он видел. Зеленая стрелочка, да, акции пошли вверх, он радовался, красный, все, весь день пропал. И в конце концов ему пришлось вообще закрыть эту историю с брокерским счетом, с накоплением, с инвестированием, потому что пришлось обратиться к психологу для того, чтобы лечить вот эту зависимость. И эмоциональное истощение. Поэтому не торопитесь, пожалуйста. Объяснять, что деньги могут быть приумножены такими способами, да. Учитывая, что сейчас творится инвестиций, вот я вот какие-то советы давать бы не решились на данный момент. Ну, опять-таки, я обращаю внимание, что я не профессиональный инвестор. Я финансовый консультант, и у меня тематика не другая. Сама я инвестирую в здоровье, в образование, в познание нового, в путешествия и в недвижимость. Ну, это вот моя тактика. Она не является рекомендацией, просто вот как пример. Все было исчерпывающе, да. Все вопросы отвечены, пока никто не пишет нам. Возможно, все было понятно. Ну что ж, я тогда благодарю вас за выступление на нашем собрании. Виктор Владимирович у нас уже ушел, но ему тоже большое спасибо. Мы с вами не прощаемся, обязательно с вами увидимся. Всего доброго. Да, еще много тем, которые мы можем обсудить, и финансовая психология, и антикризисные финансы, и методика преподавания финансовой грамотности, там тоже можно говорить интересно, долго и размахивая руками. Вот приеду к вам и буду эмоционально, ярко и размахивая руками. Да, мы обязательно с вами обсудим темы, которые сейчас наиболее актуальны вам как специалисту и профессионалу. Все равно больше известно, потому что проводить анкетирование это будет долго, а приезжайте вы совсем скоро, поэтому мы обязательно с вами познакомимся, увидимся, все это обсудим. И следующий год, я думаю, не знаю, в декабре получится у нас или нет, а с января мы начнем продолжим наш цикл, и, возможно, это будут совсем новые темы. Обязательно с вами это обсудим, поговорим. Потому что сейчас очень важно по темам финансовой безопасности поговорить, ярко, интересно, с примерами, с жизненными ситуациями, для того, чтобы люди посмотрели, что делать не надо, и как сберечь свои денежные средства от мошенников, как не поддаться на уловки социальных инженеров, да, которые
провоцирует на поступки не только взрослых, но и детей. Вот сегодня я общалась с студентами, очень много примеров, которые затронули, на которые они сказали, да, это с нами тоже было. Ну, то есть вот сейчас атаки подвергаются все. И у меня во вторник атака была на мои сбережения. Мне пришлось с банком выяснять эту историю, блокировать карты и счета. И, в общем, живых примеров очень много. Об этом стоит говорить и задуматься, как минимум. Да, согласна с вами. Ну что ж, вопросов к нам так и не поступило. Тогда я желаю вам всего доброго. У вас уже наверняка поздно, разница во времени. Почти 12 ночи. Да. Но я готова с вами разговаривать. Спасибо вам, всего доброго, до встречи, до свидания. Все, выхожу.